Подписчикам привет! Сегодня фильм «Залечь на дно в Брюгге», 2008 год, автор сценария и режиссер Мартин Макдонах. В ролях Колин Фаррелл, Брендан Глисон, Рэй Файнс. Бюджет 15, сборы 34,5 миллионов долларов. Судя по кассе, особо успешным фильм не назовешь. Наверняка многие из вас его видели, не буду пересказывать сюжет, но может кратенько. Новичок, наемный убийца Рэй в исполнении Колина Фаррелла, выполняя заказ, убивает священника и по нелепой случайности убил мальчика лет 6-7. И вот весь фильм он мучается, что убил ни в чем не повинного ребенка. У Рэя есть как бы наставник Кен, постарше, по указанию босса Гарри. Они уезжают в город Брюгге, залечь на дно как бы. У меня сложилось такое впечатление, что ни персонажи, ни зрители понятия не имеют, где находится Брюгге. А находится он в Бельгии. Рэй возмущается, что их отправили в эту дыру. Спустя пару дней Гарри дает команду Кену убрать Рэя, что тот и собирается сделать. Но ровно в ту минуту, когда Кен собирается выстрелить, Рэй решает сам покончить жизнь самоубийством. В итоге Кен наставляет Рэя: поезжай в любой город, кроме Лондона, начни все сначала, эта работа не для тебя, и садит его в поезд. Но по иронии судьбы, Рэя полиция возвращает в Брюгге. Босс Гарри приехал в Брюгге разобраться с Кеном и Рэем. Все погибают, но при этом погиб случайно актер-карлик в перестрелке. То есть с чего начался фильм? С убийства мальчика, и заканчивается фильм убийством почти мальчика. Что меня впечатлило? Необычный сценарий. Колин Фаррелл в роли простоватого наемного убийцы, но с трепетной душой. Очень убедительно. Персонаж Кен одной рукой убивает людей, а другой готов придержать дверь, чтобы пропустить старушку с сумками, и при этом считает, что ведет праведную жизнь. Босс Гарри, занимаясь по сути преступной деятельностью, при этом чтит какие-то принципы, похожие на совесть. Он говорит Кену: да если бы я убил ребенка, в ту же минуту на том же самом месте я опустил бы себе пулю в лоб, что он и делает в финале, убив случайно карлика. Вот такая компания наемных убийц, хороших и совестливых. В кавычках. Жанр черная трагикомедия объясняет все. Романтическая линия тоже более чем приземленная. Рэй и Хлоя, которая толкает запрещенные препараты актерам, в том числе карликам-гномам. Славная парочка: убийца и распространитель запрещенных веществ. Но вполне уместная в данной ситуации. Было бы чудовищно нелепо, если бы Рэй познакомился с чисто непорочной девушкой и влюбился бы в нее. Вот один из комичных моментов. Рэй отказался подниматься на колокольню и сидел внизу, дожидаясь Кена. Подходят три толстяка, мужик и две женщины, и мужик спрашивает Рэя, поднимался ли он на колокольню. Рэй отвечает, что им не следует, так как винтовая лестница будет мала для таких бегемотов. Те оскорбились и стали неуклюже гоняться за Рэем. Спустившийся Кен тоже посоветовал им не ходить, но был послан по известному адресу. Когда он недоуменно посмотрел на Рэя, тот приподнял плечи и ответил: американцы, типа, что с них взять? И совсем в финале Рэй рассуждает: если я выберусь отсюда, то я пойду к матери этого мальчика и приму любое наказание, тюрьма или смерть. А может быть, это и есть ад, целая вечность в Брюгге. Всем рекомендую. Отличный фильм, депрессивный, правда, но в унисон с реальностью. Просто хочу привлечь внимание тех, кто еще не видел. Равнодушных не будет. На сегодня все. Всем пока.